Давай, показывай, как ты умеешь. Два. Четыре. Вот. Ух ты, как высоко залезла. Да. Вот это да. А я могу еще вот сюда. Давай, теперь вниз слезай. Да, один. Угу. Два. Молодец. 3, 4, 5, 6. Молодец. Теперь куда пойдем? На качельке. Что там случилось? Что это такое? Это птичка накакала. Да, можно на это. Давай на этих А покатаемся. тут он не мог. Сейчас я тебя посажу. И тут не накакала птичка. Да, видишь, как бывает. Птички, оказывается, тоже какать хотят. Ибо она никогда тут не била. И не видела вот тот батут. Да, такой большой, да? Да. Да. Это до всех. Угу. Можно все вместе бегать. Да. И папа, и мама, и дедушка, и бабушка, и мама. Все вместе. Да. Здорово. Вот это да. А вот эти всего лишь да, котельки. Можем Да, очень красивые качельки. Я тебе сейчас сниму, как ты катаешься на самых красивых качельках. Очень красиво. Даже солнышко вышло. Уже небо становится синим. Да? Да, насколько? Тучки расходятся. Куда это ты убежала? Я тут. Тут, ух ты, как ты забралась. Мам, достанешь до меня? Конечно, достану. Давай, попробуем. Попробуем. Но я же разломаю, я же большая, я не смогу туда залезть. А вот так вот достанешь? Вот так тоже не достану. А вот так? И так не буду доставать. А Я вот буду так? тебя снимать. А Можно? вот так? Да. А вот так? Нет? Нет? Ну, а вот так? Тут на горке очень высоко. И смотри, она резко заканчивается. Лучше на такой не кататься. А как можно кататься на такой горке? А ты на какой-то сегодня съезжала на хороший. Пойдем ее найдем. Мама, вот. Да, там? Ну, пошли. Прям. Надо поворачиваться, когда слезаешь по лестнике, Севуша. В Ой, другую сторону. И деток научим, да? да. Всегда поворачивайтесь. И слазьте, как и залазите. Так же, как залазите, так нужно и слезать. Так надо лазить и слезать. А Да. вот слезать. Мам, а как слезать? Я не Держишься и спускаешься. упаду. Я не упаду. Нет, не должна. Мам, что это? Не вижу. Ты слезай. Ух,
как ты здорово сбежала. Мама, можно я тут поиграла? Да, конечно. Могу поиграть? Можешь. Видишь, тут есть разные формочки, да? Да, я хочу машинку взять. Да, ты можешь сделать куличик какой-нибудь. Вот тут уже все кто-то делает куличики. Кто-то уже тут играл? Да. Ну вот. Ну, давай мы тоже поиграем, правда? Да. Давай. Я хочу сделать кудычку. Давай сделаем клубничку. А где лопатка? Нету лопатки, да? Угу. Когда давай руками сделаем? Давай другой формочкой насыпать туда песочек. Вот, синенькую возьми, да. Да. Видимо, она вместо лопатки была у кого-то. Да. Другой стороной. Не так. Наоборот, в другую. Вот так, да. С другой стороны возьми, Сивуш. Видишь, где грязная? Высыпь. Вот тут держи. Возьми ее. Вот этой рукой. Вот сюда, вот так. И с этой уже наскребай. О. Вот теперь наберешь песочка, да? Да. Все. Можно половаться. Угу. Молодец. Молодец. Все получилось хорошо. Просто нужно больше песочка, да? А теперь давай делим вот эту машинку. Так, наливаем песок. Песок набиваем. Сделали машинку, формочка и так. Так может поиграй нам баба. Мам, а где наш куритель? Вот он. Угу. Ой. Ну и теперь получится машинка. Ух ты. Вау, получилась машинка. Молодец. Ты моя умница. А теперь хочу я теперь. О, кто это едет? Этот велосипед тормозит лучше, чем мой. Да. У него А знаешь почему? Потому что, наверное, ты не подтянул тормоза на том. наверное. Надо просто на нем подтянуть тормоза. Меня здесь я зажал, и он сколько. Класс. А теперь давай тот свой привези на нем. Прикатись. Кто? Дедушка. А, дедушка катается. Понятно. Мама, смотри, куда не получилось.
Ну что, мы вернулись к тебе? Ты тут достроила уже все? Пойдем цветы понюхаем? Да. Да, пойдем. Мама, надо еще украсить клубничку. Клубничку еще хочешь украсть? Укрась. Вот этой цветочкой. Ну, цветочки не надо рвать, мне их жалко всегда. Мама, кто-то уже бывает цветочек. Вот его тогда возьми, кто сорвал цветочек, тогда его возьми и туда положи. Хорошо? Молодец. Какая ты хорошая девочка. Да? Что теперь надо форму убивать? Ну что, пойдем дальше, посмотрим еще что-нибудь? Мам, давай наберем песок сюда и его повезем на столичку. Давай. Так, берем лопатку, набивали много песка. Так вот, Угу. все насыпаем. Молодец. Вот так вот. Вот это идея.